Привет всем! Когда-то давно, когда в аптеках не было леденцов от кашля, наши бабушки готовили такие леденцы сами, из простых, доступных и, главное, натуральных ингредиентов. В сотейник высыпаю сахар, добавляю корицу, куркуму, имбирь и пару гвоздичек, растертых в порошок. Также сок половинки лимона. Как видите, все ингредиенты, кроме сахара, имеют противовоспалительные и обеззараживающие свойства, а также различные витамины. Далее ставлю сотейник на маленький огонь и при постоянном помешивании буду варить эту смесь в течение 7-8 минут. Смесь сняла с огня, капельку остужу и добавляю сюда мед. Затем чайной ложкой отсаживаю капельки на пергаментную бумагу. Дам капелькам остыть, затем остужу в холодильнике минут 20. Чтобы капельки не слипались, обсыплю их сахарной пудрой. Хранить их можно в закрытой банке в холодильнике, но не в тепле, иначе могут подтаять и слипнуться. Самый лучший вариант хранения – это завернуть каждую капельку в кусочек пергаментной бумаги и в холодильник. Когда горло заболит, принимать не больше 4 штук в день. Спасибо нашим бабушкам за такое лекарство без капли химии. Здоровья вам, дорогие мои!